Кондратий Рылеев, весна. Приветствую тебя, зеленый луг широкий, из гор извящийся гремящий ручеек, и тень роскошная душистых лип высоких, и первенцы весны приветный голосок. Холмы, покрытые муравкой молодой, юнеют красотою цветочков голубых, и резвые мотыльки, собравшиеся толпой, порхают в воздухе на крыльях золотых. Уж нежная свирель приятно раздается в кустах бродящего со стадом пастушка. Порой аромат прохладой несется от белых ландышей на крыльях ветерка. Все дышит негою, все торжеством блистает, все обновляется для жизни молодой, и сердце как бы вновь для счастья расцветает, любуясь весны улыбкой золотой. Душа волнуема восторгом удивления, природа пышная, молодой красе твоей, спешит восторженно и ищет разделение, спешит излить восторг в сердца своих друзей. Как сладко с милыми от сердца поделяться, улыбкой тихой и томной слезой, и с ними вечерком природой любоваться, гуляя по лугам роскошной весной.